Привет! Приглашаю вас на расклад на картах Ленорман. Все просмотрим, устраивайтесь поудобнее, чтобы вам ничего не мешало. Или же делайте этот расклад, вернее, смотрите, я делаю, вы смотрите. И в этом с вами, у нас с вами такой тандем. Смотрите, или между делом, или во время отдыха. Всегда то, что нужно, проявится. Эти карты называются «Розовая сова», то есть «Счастливое будущее, мудрость». А карта «Ключ», карта «Дом» и карта «Крысы». Что касается карты «Ключ», это ключ от дома, потому что у нас дом и ключ вместе. Ключ от дома. Вы получите дом с ключом, то есть ключ – это откроются нужные двери, которые сделают вас счастливым человеком. Ну, а дом, то, что в доме будет возможность распоряжаться своим домом. Дом – это метафора жизни. Вы сможете распоряжаться своим домом или, ну, своей жизнью, потому что ключ от вашей жизни у вас в кармане. То есть вы сам себе начальник, господин, сам себе господин или госпожа. Еще в доме крысы что-то может означать. Ну, конечно, это метафора, ее нужно перевести на наш язык, потому что Вселенная говорит с нами только символами. Крыса в доме – это значит, люди в доме вашем к вам плохо настроены. Они вас, может, не любят или ругают, или же критикуют не в меру. Вообще критиковать нельзя взрослого человека. Поезд уже ушел, человек взрослый, он уже сам живет своей жизнью. Ну, часто люди в возрасте этого не понимают и продолжают вас учить жить. Как бы в предыдущих поколениях людям старшего поколения позволялось это делать, но сейчас мы понимаем, что это к хорошему не приводит. Всадник идет на лилии. Всадник – это свидания, встречи, новости, улучшение ситуации, переезды. И лилии – это переезд в лучший город или в лучшую страну. Свидание с лучшим человеком. Встреча лучшей работы. То есть встречи самые лучшие. Это то, что вас ожидает. И вас ожидает еще, ну, либо мужчина – это метафора силы, уверенности в себе, защиты. Либо же, вот, пожалуйста, мужчина по судьбе, который выполнит обещание. Лилии – выполненные обещания. Великолепный расклад. А я желаю вам счастья. Вода, водица, небес, сестрица. Благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизни наполняешь. Вода, водица, небес, сестрица, благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизни наполняешь. Вода, водица, небес, сестрица, благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизнь наполняешь. Деньги текут ко мне рекой. Деньги текут ко мне, ваше время, ваше имя рекой. Деньги текут ко мне рекой. Деньги текут ко мне рекой. Добро к добру, золото к золоту. Как вода течет в реках бурных, так потоки денег возвращаются в жизнь мою, ваше имя. И родительские потоки оберегают во все времена. Во все времена, во все времена. Вода, водица, небес, сестрица. Благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь
и чистотой жизнь наполняешь. Вода, водица, небес, сестрица, благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизнь наполняешь. Вода, водица, небес, сестрица, благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизнь наполняешь. Деньги текут ко мне рекой. Деньги текут ко мне, ваше время, ваше имя рекой. Деньги текут ко мне рекой. Деньги текут ко мне рекой. Добро к добру, золото к золоту. Как вода течет в реках бурных, так потоки денег возвращаются в жизнь мою, ваше имя. И родительские потоки оберегают во все времена. Во все времена. Во все времена. Вода, водица, небес, сестрица. Благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизнь наполняешь. Вода, водица, небес, сестрица, благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизнь наполняешь. Вода, водица, небес, сестрица, благодарю тебя, водица, что ты грязь смываешь, очищаешь и чистотой жизнь наполняешь. Деньги текут ко мне рекой. Деньги текут ко мне, ваше время, ваше имя рекой. Деньги текут ко мне рекой. Деньги текут ко мне рекой. Добро к добру, золото к золоту. Как вода течет в реках бурных, так потоки денег возвращаются в жизнь мою, ваше имя. И родительские потоки оберегают во все времена. Во все времена, во все времена.